С приобретением мотоблока и прицепа к нему стал вопрос его хранения. Переделал старенький сарай в гаражик для мотоблока. Для этого была установлена широкая въездная дверь на сарае. И в общем задумал сделать небольшой навес над этими воротами. Это мой такой первый контрольный навес, для того чтобы разведать, что к чему, попробовать свои силы в этом деле. Прикупил поликарбонатовый лист 2 на 3 метра, трубы 20 на 40 для того, чтобы изготовить дуги. Ну и кое-что нашел у себя в металлоломе. Предлагаю взглянуть, что из этого получилось.